Здравствуйте, друзья! Меня зовут Дмитрий, и в сегодняшнем нашем видео мы поговорим о замечательном отопительном приборе от компании Torma. Называется эта печь Frankfurt и выполнена в форм-факторе печи камин. Данный прибор имеет декоративную отделку камушком под названием стеатит. Русскому слуху он больше знаком как талькомагнезит, и его мы можем видеть сверху. Это достаточно такая пластина солидной толщины. Также у нас этот камушек есть по бокам, но и с фронтальной стороны вот эта полочка тоже имеет отделку из этого камня. Печь Frankfurt прекрасно подойдет тем людям, которые желают приобрести отопитель, в том числе и для души. Мы можем заметить достаточно большое призматическое обзорное стекло, через которое будет крайне комфортно наблюдать за картиной огня внутри очага. Стоит отметить, что стекло исполнено из 3 частей, и при любых механических повреждениях менять необходимо будет только тот элемент, который поврежден. К такому решению инженеров компании Torma я крайне положительно отношусь, потому что как минимум это позволит сэкономить деньги. Снизу под дверцей мы видим небольшую нишу для хранения дров, коры или щепок для розжига печи. Конечно, полноценным дровником такое решение не назовешь, но на пару растопок, собственно, дрова туда поместятся без проблем, заодно еще и подсохнут, как говорится, успеют. Приподняв крышку из стеатита, мы с вами видим, что по бокам и сзади у нас видны четко и ярко выраженно конвекционные кожухи, причем достаточно большие, особенно по бокам. Это благоприятно будет влиять на качество и скорость обогрева помещения. И много раз это уже было проверено в случаях, когда у нас использовались конвекционные отопительные приборы на дровах. Дверь печи мы открываем при помощи крайне удобной ручки, которая, стоит отметить, плотно прижимает дверцу корпуса отопителя благодаря системе качественно установленных уплотнительных шнуров. И это в модели Frankfurt реализовано просто превосходно. Никакого контакта металла от дверцы с металлом корпуса печи не происходит. Я пытаюсь даже ударить. Мы слышим глухой звук. Вот, у нас есть автодоводка. Вообще супер тихо, закрываем все супер плотно, супер надежно. Далее мы обращаем наше внимание на 2 регулятора подачи воздуха. Правый обеспечивает подачу на первичное горение, левый на вторичное. С точки зрения вместительности топочная камера обладает очень хорошими показателями. Ширина топки составляет более 40 см. Пространство от стенки до чугунного ограничителя порядка 33 см. То есть дрова от 35 до 40 см помещаются в топку без каких-либо проблем. На самом-то деле топочная камера у нас еще шире, но в связи с тем, что у нас здесь используется футировка из вермикулита, конечно же, это съедает, причем съедает достаточно много. Сколько у нас точно? Ну, больше 2 точно сантиметров, а то и 2,5 где-то сантиметра с одной и с другой стороны. Вот, но зачем нужен вермикулит? Во-первых, он достаточно сильно отражает тепло, что повышает КПД отопительного прибора. Во-вторых, он защищает стальной каркас печи от перегрева, то есть от высочайших тепловых нагрузок, что в свою очередь увеличивает срок службы отопительного прибора. И если вдруг вы сильно кинули в топочную камеру дровишку и повредили одну из этих стенок футировки, она с легкостью вытаскивается и можно на ее место поставить новую. Вот такая вот универсальная система. На внутренней стенке печи мы с вами в вермикулитовых пластинах можем заметить перфорационное отверстие, через которое будет происходить как раз таки вторичный дожиг дымовых газов. Также с вами внутри топочной камеры мы можем видеть колосниковую решетку и тот самый ограничитель дров, о котором я уже упоминал чуть-чуть раньше. Под топочной камерой у нас зольник, достаточно вместительный. Естественно, у печи Frankfurt есть и режим длительного горения, режим чистое стекло, который реализуется благодаря воздушному потоку, не дающему огню напрямую соприкасаться непосредственно со стеклом. Технические характеристики печи следующие. Номинальная мощность 9 кВт, соответственно, печь способна отопить порядка 200 кубических метров помещения. Подключение дымохода верхняя диаметром 150 мм. Габариты. Высота 110,3 см, ширина 62,9 см, глубина 48,75 см. Вес печи 168 кг.